Вот принесли в ремонт вот такую парочку. Здесь оторвали. Снимаем сначала набоечку, чтобы глянуть, что-то произошло. Вот. Теперь мы видим, что у нас крепители сорваны, поэтому начинаем их выгибаем и. Я Беру в руки такой инструментик, всяких разных я себе понакупал, для того, чтобы было все удобно, все красиво. Вот, теперь вот, вот я почти выгнул, а теперь, теперь мне надо... Выгибаю, потому что такая металл мягкий, как фольга. Вот. Почти уже стоит. Теперь беру шило и накалываю дырочку для того, чтобы, когда тексик буду бить, чтобы он легче заходил. Теперь беру пяточку. Держу коротенький тексик чтобы длинно не шел по пластику. Вот, ставил, держу и... и он хорошо забился, даже вовнутрь вышел, это очень хорошо, что он пошел по косой. И все. Вот, все теперь хорошо стоит, все ровненько, гладенько. Теперь мне надо сюда, вот беру кусачками откусываю штыречки и их забиваю на место. Все. Вот мой нож. специальный вытащил себе для обрезания набоев. Теперь внутреннюю часть я обрезаю одним. Все. И теперь обрезаю. Вот все. Обрезал. Потом на машинке вот здесь выберу. Здесь все будет выбрано красиво. Хорошо. И теперь забиваем. Вот теперь набоечко. Ну что, и снова моя чудо-машинка. Для обточки набоек. Сейчас покажу, как я буду убирать вот этот внутренний радиус на ней. Очень все будет легко и просто. Вставляем, делаем ширину, опять же, отмечаем себе ее, фиксируем. Все, теперь мы запускаем машинку и выбираем внутренний радиус. Это иногда бывает сложная операция, но... При наличии такого оборудования никакого сложности. Вот все. Ну вот, я прохожусь опять. Вот, ровненько, все, красиво. Как да говорят мои друзья-сапожники, с таким оборудованием можно и пьяным обтачивать, ничего не сможешь сделать с ним. Вот и все. Вот каблучок ровненький, тот же был попиленный, поударенный. Вот ровненько. Сейчас фасочку сниму эту и все. И будет все хорошо и красиво. Вот здесь вот железочку то что выпрямлял вот теперь я ее обточил вот все обточено ровненько красивенько теперь я сейчас сделаю внешний вид придам и на боечке будет иметь красивый хороший вид берем кремчик и выравниваем и внутри тоже прохожу, чтобы оно было все черненькое. Вот и все. Вот оно сейчас красивое.